Jota Story. Это есть хна. Хна собирается только листья, да? А не ягоды, а именно листья. Их сушат, особенно во время свадьбы. Потому что очень трудно вообще представить свадьбу на джербы без хны. Значит, долго их сушат, потом мать жениха бедного во время свадьбы, она по-своему измельчает хну, превратила хну в порошок, разбавляет затем базовое масло, водой и так далее. Получила пасту, красит она волосы, да? Подошвы ног и ладошки, да? Так. Хотел просто сказать, что борода, правда, это как бы у мужчин сохраняет мудрость жизни и покоя, да? И мужчины до сих пор в Тунисе, они красят бороду именно хной. А невеста во время свадьбы, она должна на себя наводить красоту, чтобы она, понимаете, вышла прямо вот такая прекрасно, красиво перед мужем, чтобы, короче, он от него не испугался, да? Так, ну, правда, значит, главный обязательный обряд у нас вообще на свадьбе. Кстати, пару слов я про свадьбу на джербе. Раз вы все, значит, на джербе отдыхаете. Свадьба на джербе продолжается минимум, если она ненадолго и быстро, то она всего лишь на 7 дней. Всего лишь. Бывает 10, бывает 12, бывает 15, 20. Даже иногда свадьба на джербе продолжается 30 дней. Представьте себе, о чем я говорю. Наши целые месяцы, как бы они от зари до зари. Вопрос не в этом, а в чем. До сих пор по традиции на джербе, кто выбирает невесту бедного жениха? Мать, она только выбирает. Понимаете, все зависит до сих пор от желания родителей. В основном от желания мамы. Слава Богу, что я родом не джерба, да? Так, я приехал откуда? Именно с материка, знаешь, из города Сус. Это 3-й город в стране Туниса. Я на джербе живу почти 5 лет. Я иногда, понимаете, себя чувствую как настоящий джербян. Ну, или абориген, да, как бы жить в острове Джербе. Но я сам считаю, я для них еще не дошел, да, как, ну, я немножко далеко, пока до них не дошел. И только не исполнилось у меня 2 года. Сразу я узнал и понял, что джерби, так по-арабски, да, или джербицы по-русски, это одно и то же, что остров Джерба. Когда я раньше работал на континенте, на материке, да, вот, я думал, да, как и все, сегодня тунизяне думают, что джербы по-арабски или джербицы по-русски это очень экономные, даже не экономные, а очень прямо жадные люди. Дети, например, сегодня на джербе, они очень обижаются, когда, например, они называют друг друга джербицами. И этим, понимаете, они гордятся, тем, что они абсолютно на джербе люди вообще неплохо живут. Джербяне, джербицы – это туризм. Джербяне, джербицы – это рыбака. Джербяне, джербицы – это сельскохозяйство. Джербяне, джербицы – это коммерс. И джербяне, джербицы – это еврей. И вы понимаете, да, как бы везде, значит, кто они, значит, такие, да, везде в мире. Да? Они абсолютно тут неплохо, значит, живут. Так что минимум она продолжается вот 7 дней. И мать, она все время выбирает. Она, значит, обычно ищет, да, как бы невесту жениха бедного, даже если она потом ему не понравится, то ему отказаться нельзя ни в коем случае, понимаете, до сих пор по традиции, значит, где обычно она ищет, да, или выбирает, не на, как бы, ну, не на базаре, конечно, не в городе, там, не на рынке, а именно в хамаме, да. И туда в хамам ходят в основном сегодня одни девушки, да, в чем там они сидят, вообще ни в чем. Поэтому начинает мама ходить по всем хамамам, джербе и так далее, выбирать первый, второй, третий, туда-сюда. И раз она нашла, то она, значит, сразу узнает, ну, как зовут ее, да, кто мама, кто папа и так далее, чем она занимается, дома она сидит, дома не сидит, раньше ходила налево, не ходила, ну, понятно, да, а потом быстро возвращается к бедному этому, да, как бы жениху, который терпеливо прямо ждет, понимаете, выбор маме, у хамама, и она подробности ему расскажет от А и до Я, что за это, что за там, короче, все подробности. А не в этом вопрос, а в чем еще, когда он может, бедный, увидеть свою невесту только на последний день свадьбы. Первая брачная ночь, заходя туда уже вовнутрь, понятно, спальня, да, она уже ждет его терпеливо, она, понятно, упакована, гуляют мужчина, женщина? Отдельно, значит, ну, вы поняли, что хотите сказать, не упаковано, а, ну, в паранже, да, в закрытом виде, пардон. Извините, пожалуйста, можно вас перебью? Можно вас перебью? А можно спросить из кадра уйти? Спасибо. Так, растет везде в Тунисе, в основном на северо-западе и на северо-востоке страны.
Из этого винограда мы в Тунисе, несмотря на то, что Тунис страна мусульманская, мы сами даже производим. Понимаете? Вино, конечно, пить, не пить. Это личное дело каждого из нас. Понимаете? У каждого из нас прямо свой мозг стоит. Мы выбираем, потом каждый отвечает за свой выбор. Это ясно сказано даже по Корану, строго запрещено. Но мы к этому в Тунисе абсолютно относимся вообще спокойно. Так, это дом, дорогие друзья. Мы уже в центре этого дома. Это уже внутренний дворик. Так, внутренний дворик окружает разными как бы комнатами, да? Первая, вторая, третья. Первая, вторая и третья, и четвертая. Это говорит о том, что раньше каждый мужчина имел до 4 жен, а сейчас, к сожалению, только одна. Многоженство строго запрещено. И это запретил первый президент страны Туниса, звали его Хабиб Бургиба. Дурак такой. Да? Понимаете, если у меня будет одновременно 4 жены, как мне будет вообще хорошо? Да или нет? Да, все. 4 жены, и все они у меня будут работать. Я бы дома тогда сидел. Понимаете, я бы в Сахару никогда не поехал. Ну, это. В Тунисе даже, нельзя мечтать. Запрещено законом уже с 1957 года, недавно. Наверное, 5 лет тому назад. Больше такой вообще непонятный закон. У кого раньше было многоженство, как теперь мы с ними будем поступать? Как? Вообще никак. Успели, то успели, все, да? И у них вообще не отнимешь, да, своих жен. Когда выжил, это закон. Теперь уже все. Смотрите, по закону только одна. Иметь вторая жена, это против закона. Гражданский брак нельзя. Любовница в Тунисе нельзя, говорят. Но в Тунисе никто ничего не соблюдает. Так. Почти все дома на джирбы имеют они максимум 1-2 этажа. То есть нет многоэтажных домов на джирбы. Это с чем связано? Это связано в основном именно с традицией. Да? По традиции на джирбы до сих пор нельзя строить выше, чем пальму женского рода. И максимальная высота пальмы женского рода 25-30 метров. Вот такое уважение прямо до сих пор к пальме женского рода на этом острове, где вы отдыхаете. Так, при входе, если вы помните, да, дверь как бы, на двери, если вы заметили, там стояли, значит, 2 звонка. Помните, да, значит, 1 звонок. Кольцо как бы, то есть вместо уже современного звонка. Они швоё хорошо хрущ. Так, один, значит, звонок, слева или налево, а второй прямо справа. Это для чего? Это не для красоты, а для того, чтобы понятно в дверь постучать. Чтобы, понимаете, узнать, кто пришел, он или она. Так, раньше женщины в Тунисе, они очень редко выходили из своих домов. Туда, понятно, на улицу. Говорят, даже 2 раза в жизни всего лишь. Так, объясню я потом, почему. Так. Например, если в гости ко мне или к папе, или к брату своему пришел мужчина, слышали? При входе стоит мужчина, поэтому к нему должен выйти только мужчина. Три раза. При входе стоит она. Поэтому к ней должна выйти только она. Но это было давным-давно, сейчас они уже стали равноправыми. Даже сейчас у нас не то, что равноправие, но даже мужики, да, которые сидят в кафе с утра до вечера, сами они сегодня, борются за равноправие. Это началось в 1957 году, когда был, понятно, запрет многоженства. Но дом настоящий, но в нем сегодня никто не живет. Понимаете? Но чтобы просто вы имели представление, да, что это дом из себя представит, да, видите, значит, состоит из 2 разных частей, да. Так, первая часть там, где мы стояли, вот вторая часть это здесь. Так, смотрите. Обычно в таком доме мы находим еще отдельная комната, для мужа, да. Так, ему уже надоело. Но человек, понимаете, хочет избавиться от своих жен. Но уже устал, понимаете, от своих жен. И где ему можно ночевать без них? Заходите, пожалуйста. Зачем тогда выбирался 4, а не подумал? Это что такое? Спальня, кровать.
но без матраса. А так там удобно, комфортно, они никогда не сломаются, понимаете? Один раз построили, ну, и все, там можно снять, да? Так, но здесь только нету мебели, да? Потому что это просто как музей, чтобы просто вы имели наше представление. Но это и есть и кровать. Кстати, раньше я вам рассказывал, они очень редко выходили как бы на улицу из своих домов. 2 раза в жизни говорят. Первый раз, слышали, когда из дома родителей, куда? В дом мужа. Второй раз, когда из дома мужа, на кладбище. Поэтому они отсюда могли все посмотреть через решетки. Привет. Оттуда никто вообще не мог их увидеть. Но это было раньше, да? Но, пардон. Даже если сейчас они выходили, то обязательно, чтобы они ходили как в наряде. Либо в паранже, 3 основные наряда, очень быстро. Паранжа полностью закрывала, что там что не видно, видимо только что-то ходит, туда-сюда, туда-сюда. Кто там, она, они вообще ничего не понятно. Это и есть паранжа. Второй никаба полностью закрывает, кроме глаз. А третий, который вы знаете, платок или хиджаб, который закрывает только волосы и лицо. Значит, паранжа, который полностью закрывает тело и лицо. Это не исламский или мусульманский наряд, ничего подобного. Арабы, да, появление религии ислам, даже 107 века нашей эры. Они раньше, понимаете, все время одевали своих жен, именно, паранжу, да, это чисто, арабский эгоизм, так как никто вообще на них ничего не должен посмотреть. Понимаете, как бы? Очень много, особенно сегодня, когда смотрим мы, в тех странах, в которых там ходят, да, или носят именно паранжу, говорят, ой, бедная там арабская женщина. Почему она бедная? Почему все время люди спрашивают, сколько это женщина? А про мужчин, про нас вообще никто никогда не спрашивает. Она, когда ходит, понимаете, в паранже, она прекрасно все видит, то, что происходит прямо на улице. А бедный кто? Бедные только мужики, которые в кафе сидят, и они вообще ничего не видят. Даже чтобы себе невесту выбирать. Как я могу, например, себе невесту выбирать, если я своими глазами что не вижу я? Если к ней подходишь, там и потрогаешь, она сразу тебе прямо в лицо. Поэтому кто выбирает? Мама. Поэтому маму вот почему нельзя бежать. Не дай Бог, мама видишь, вообще крокодил. Этому сундуку около 125 лет. Для чего нужен? Для приданого, для драгоценности, для золота, для серебра. Потому что бедный жених во время свадьбы он должен предоставить, понимаете, своей жене не меньше как бы полкилограмма золота или серебра. Так как этот бедный, понимаете, показывает свою состоятельность, то, что потом сможет содержать свою половинку, там или невесту, или семью после свадьбы. Понимаете, мне не жалко килограмм, полсту, нечестно, я готов. Но кому, пока неизвестно, я не знаю, вдруг она крокодил, понимаете? Этот крокодил тебе вообще ничего ни в коем случае не возвращает. Даже если в случае развода, даже если сама она это требует, то все равно кому будет обходиться? Намного долго, намного дороже мужчина. То она, значит, забирает жилье, дом, квартиру, забирает она 50% зарплаты бедного мужа, еще забирает детей. Если она с маленькими детьми, то это хуже. Она забирает 75% зарплаты, пока понятно, она еще не выйдет замуж. Если у меня, например, от нее мальчик, то я должен кормить его, пока он учебу не закончит. А если у меня от нее, значит, девушка, то я должен кормить, пока она еще не выйдет замуж, хоть будет лет ей 100. Это для них сделал первый наш президент, поэтому они сегодня его обожают, а мы сегодня его не очень, да, любим. Даже если мы его не любим, то мы его уважаем за его поступки, несмотря на то, что правильной стороной. Сколько? 32 года, и у народа туристов, поверьте мне, ни одного динара вообще не украл. Вот такой человек прекрасный, живет только на свою зарплату, поэтому мы можем только его вспоминать, понятно, добрыми, хорошими словами. Так.